Здравствуйте, уважаемые друзья, уважаемые трейдеры! В этом видео мы познакомимся с торговой стратегией Форекс, а точнее с ее тестированием. Это торговая стратегия «Волшебный треугольник». Более подробно, как всегда, с ней можно ознакомиться на сайте стратегии.fu.ru. Валютная пара фунт-ауди, временной интервал 1 час. И что нам здесь нужно делать? Стратегия достаточно интересная, сразу скажу, я не очень такие стратегии люблю, в плане того, что здесь больше каких-то работ не с аналитикой, а с вероятностью, поэтому здесь немножко нужно довериться именно самой стратегии, и от тебя по большому счету мало что зависит, только выполнение четких правил, хотя, конечно, может быть в этом и плюс данной стратегии. Итак, давайте посмотрим. У нас открывается очередной день, как только эта свеча открывается, мы по ее цене открытия проводим линию здесь и определяем точку пересечения, когда у нас будет 9 часов по терминальному времени. Это получается у нас на одну свечу еще позже. Давайте так и сделаем. Вот только вот здесь это будет происходить. Все, мы отметили. Теперь вот эту точку, то есть надо нам соединить с минимумом предыдущего дня и с максимумом предыдущего дня. Давайте это мы сейчас и сделаем. Ну вот приблизительно вот в таком варианте. Хорошо. И вот, точнее было приблизительно вот так. Отлично. Итак, мы построили две линии. Теперь нужно дождаться первой же свечи, которая закроется либо ниже, либо выше этой линии. Как только она закроется, мы заключаем сделку на продажу, либо на покупку. И, как видим, да, ну вот эта свеча здесь еще не очень понятно, закрылась ли она выше. Подождем дальше. Ну, даже если здесь входить, стоп-лосс у нас все равно ниже этой линии на 5 пунктов получается, где-то 46 получился бы, но мы пока поддержим, ну, видите, даже в этом случае. А вот эта свеча уже более явно все-таки закрылась у нас, да, выше нашей линии, можно заключать сделку, что мы и сделаем. Итак, у нас стоп-лосс получается ниже на 5 пунктов, это 39 пунктов приблизительно, а take profit у нас получается в 3 раза больше. Если здесь было 39, то у нас получается порядка 120 пунктов наш take profit. Что мы и сделали. Теперь нам остается только ждать, как дальше будут развиваться события. Как видите, попытка снижения. И затем цена пошла в нужном направлении. Переводим сделку в безубыток. Это нужно было сделать раньше. Но опять же, все условия подробно описаны на сайте стратегии.fu.ru. И при достижении уже целевого ориентира, вот мы получили take profit. Понятно, у нас не все сделки закрываются по take profit, но, конечно, эта стратегия заслужит нашего внимания, поэтому давайте посмотрим на статистику. Здесь, конечно, были и просадки, но, в общем, мы довольно неплохо заработали. Стейт не самый хороший из-за вот этой просадки, но, в общем-то, опять же, итоговый результат достаточно неплохой. Давайте посмотрим на более подробную статистику. Как видите, за 364 дня у нас получилось сделок аж 214. Это достаточно большое значение. У нас получено 276% прибыли. Фактор восстановления 2,38. Ну, просадка с учетом динамичного лота достаточно большая. Но нужно не забывать, что лот был динамичный. Но в любом случае порядка 30% все-таки мы просаживали. Будьте внимательны в этом плане. Это, конечно, не критическое значение, но достаточно серьезное. Профит-фактор 1,36. Вот, в принципе, все, что можно сказать о данной стратегии. Потестируйте, присмотритесь. А с вами был Сергей Гаспарян. Спасибо за внимание. До свидания.